Новый день начинается с красивого восхода солнца над новым пейзажем. На лайнере Коста вы можете насладиться завтраком в ресторане, в буфете, в своей каюте или на балконе с видом на море. Завтрак в каюте сервируется для пассажиров класса Deluxe или Total Comfort Premium. На борту наших лайнеров вашим клиентам предлагаются различные каюты с интересными дизайнерскими решениями. По тарифу Deluxe вы можете выбрать люкс Самсара. Он идеально подходит для клиентов, которые предпочитают сервис 5-звездочного отеля и эксклюзивные привилегии. Люкс с балконом идеально подходит для клиентов, которым нужен максимальный комфорт с исключительными привилегиями, такими как специальный метрдотель и круглосуточное обслуживание номера. И, наконец, для пассажиров класса Total Comfort или Basic есть каюты с балконом, каюты с окном или внутренние каюты, предназначенные для клиентов с небольшим бюджетом, которые проводят много времени вне каюты. А теперь время принять участие в экскурсии Коста. Чтобы добраться до автобуса, который довезет их до места назначения, ваши клиенты должны следовать указателям. В туристических автобусах Коста гости могут с удобством наслаждаться каждой минутой экскурсии, не беспокоясь о времени отправления. На экскурсиях Коста участники познакомятся со всем самым интересным, что есть в портах захода. После экскурсии приходит время знакомства с Пеппером. Вы уже встречались с ним раньше? Это очаровательный робот-гуманоид, развлекает гостей на борту и предоставляет им информацию. Сегодня Пеппер покажет вам спа-салон. Наши массажисты и косметологи знают, как позаботиться о вас. Как насчет хорошего массажа? Достаточно всего полчаса, чтобы вы полностью расслабились. Количество мест ограничено. После насыщенного дня нет ничего лучше, чем расслабиться в спа-салоне. Устройтесь поудобнее с чашкой чаю и наслаждайтесь захватывающим видом на море. В этой мекке хорошего самочувствия также есть спа-центр с сауной и парной. На выбор предлагаются самые разные виды пакетов. Цены умеренные и сопоставимы с тарифами отелей или центров талассотерапии. Кроме того, вы просто можете выбрать одну из многочисленных спа-процедур, выполняемых профессионалами. И напоследок можно с удовольствием понежиться в джакузи. Когда наступит время аперитива, вы можете отправиться в лаунж-бар. Помните о том, что для ваших клиентов доступны тарифы, в которые включены напитки. В любом случае для заказа гости используют карту Коста. Гостеприимство на борту – наш девиз. Наш персонал будет разговаривать с вами на вашем языке, на русском, чтобы вы могли почувствовать себя как дома. Здравствуйте и добро пожаловать на круиз компании Коста. Я рада приветствовать вас на борту. Корабль покидает порт. Сейчас самое время прогуляться по палубе, полюбоваться закатом и насладиться тишиной перед началом вечера. Не забудьте сделать фотографию на память. Вашим клиентам доступны недорогие интернет-пакеты, чтобы они могли поделиться лучшими моментами своего круиза с близкими. Когда лайнер выходит в море, магазины в торговой зоне открывают свои двери. Изделия из кожи, часы, парфюмерия и косметика. Магазины предлагают широкий ассортимент беспошлинных товаров по фантастическим ценам. Благодаря акциям и специальным предложениям, которые меняются каждый день, ваши клиенты смогут приобрести интересующие их товары с большой выгодой. Ознакомительный тур не будет полным без знакомства с инотекой. В уютной зале вы сможете попробовать изысканные вина и вкусные закуски. Ваши клиенты могут продегустировать вина из меню или по рекомендации нашего эксперта-сомелье. Дегустация 5 вин стоит всего 16 евро 10 центов. В ресторане Тепаньяки вы сможете насладиться незабываемым ужином. Когда приготовление еды превращается в шоу, яркие эмоции гарантированы. Спектакль столь же впечатляющий, как и вкусный, который совершенно не стоит пропускать. Сегодня вечером в рамках ознакомительного тура мы решили предложить вам попробовать блюдо Тепаньяки.
Но не стоит забывать, что итальянская кухня является одной из ведущих на лайнере Коста. Вы можете попробовать традиционные блюда разных регионов Италии или выбрать ужин из меню, специально созданным шеф-поваром Бруно Барбьери, обладателем звезд Мишлен. Когда корабль находится в море, ваши клиенты могут попытать удачу в казино. В круизе она может запросто улыбнуться им. Закончить день ваши клиенты могут на танцполе ночного клуба, который открыт до раннего утра. О чем вы узнали во второй день? Завтрак в каюте доступен пассажирам классов Total Comfort Premium и Deluxe. Широкий выбор кают позволяет вам предложить своим клиентам каюту, наиболее отвечающую их требованиям. Благодаря первоклассной организации Коста добраться до туристического автобуса для экскурсий очень легко. В каждом порте захода гости могут с удобством насладиться отличными экскурсиями. В спа-салоне гостям предлагаются самые лучшие профессиональные спа-процедуры по конкурентоспособным ценам, сопоставимым с ценами на суше или даже дешевле. Для ваших клиентов, которые приобретают пакет «Все включено», Коста предлагает тариф Total Comfort, который включает в себя выбор из 2 пакетов напитков Classic или Premium, тариф Deluxe для кают Люкс, в который также входит специальный пакет напитков. Удовольствие от еды – один из наших приоритетов. Изобилие и разнообразие блюд, подаваемых на борту, гарантирует клиентам уникальные кулинарные впечатления. Ваши клиенты могут оформить подписку на интернет-пакеты, чтобы делиться лучшими моментами круиза с родными и близкими. В магазинах ваши клиенты смогут приобрести беспошлинные товары и воспользоваться фантастическими скидками. Казино, лаунж-бары, театр и дискотека. На борту есть все для того, чтобы гости могли весело проводить время до самого утра. Коста. Benvenuti alla felicità al quadrato.